Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель. Нужно выбираться отсюда. Черт! Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. Нет, нет. Что это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Твою же мать! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Давай, давай, быстрее! А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?